делать. Что такое? Боже мой! Не может быть! Что с моими крыльями? Они поменялись! Это что такое? Эй! Ай! Опять! Ну что ты так кричишь? У тебя другие крылья? Ну да, другие. Я не понимаю, в чем дело. Утром вчерашнего дня у меня были белые крылья, и они разноцветные. Как странно. Ой, вы что тут строили? Ой, Милка, что это у тебя с крыльями? Что это у тебя? У меня есть крылья, они белые. Это что же? Дышка, у тебя рог вырос. Тунь-тунь. Что же, стой? Это что это все значит? Ну что, меняемся? Похоже на то. Но я не знаю, но Дышка тебе Аликорн, как и я, и наша мама. А я стала Пегасом. Ну, наконец-то хоть летать могу. Да, но откуда у тебя крылья? Ведь же неизвестно, откуда они у тебя. Еще даже неизвестно, откуда у Дышки крылья поменялись. И рог. Понятия не имею, откуда это все взялось. Нужно найти то, что связано со вчерашним днем. Так, Мелкая, расскажи, что тебе такое самое ужасное случилось, что у тебя вышли крылья? Что, от самого ужасного могут у меня быть? Ну да. В общем-то, я заметила, что вы летаете, а потом я расстроилась, что у меня нету крыльев, а у вас двоих есть. Я пошла за мороженым, но я спотыкнулась об мусор. И это было мое самое ужасное. А еще ужаснее увидела, как Дышка упала с самого высокого места. Дышка, расскажи, что у тебя такого привело. Короче, я упала Я упала с места и еще таскала Мелкую. Она тяжелая была. Но я еще была на резинке к тому же. Вот из-за этого у меня поменялись крылья и рог. Рог у меня розовый, крылья разноцветные. Понятия не имею, как это может быть. Странно. Ведь же обычно у нее нет таких крыльев. А может, это мама все? Дышка, мама же не может такого сделать. Она сейчас правительница всей Эквестрии. Ой, ну и что? А главные принцессы умеют делать других пони на заявку Аликорнов. Ну все, хватит болтать. Так мы пока что умоемся, почистим зубки, позавтракаем все вместе. Это у нас давно не было. А что, отличная идея. Давно мы не завтракали вместе. Тем временем у нашей мамы. Так, завтрак дала. Ну что же, я пойду пока что. Или нет, побуду я с ними. Может быть, они на этот раз все вместе проснулись, а то они не обычно просыпаются не вместе. Мама,
Дочка, а что это? А что ты так рано? Обычно у нас просыпается ледышка раньше всего. Да, конечно, я знаю, что ледышка, но мы проснулись все вместе. О, наконец-то. Привет, мама. О, ледышка, откуда у тебя тут такие крылья и откуда у тебя появился рог? Я не понимаю, это ты сделал? Нет, не я. Обычно это Селестия делает. Я же говорил, что это не мама. А где мелкая? Да тут. Откуда у тебя крылья? Понятия не имею, откуда они могли у меня взяться. Ну хотя бы вы все крылатые. Да уж, это у нас точно. Идите, завтракайте. Ой. Ну, а я полетела. Ну что же, полетели все. Да, я первая. Хочу испытать свои крылышки. Ух ты, я летаю. Эй, меня подожди. И меня. Вместе для размышлений. Девочки, когда я вас вчера искала, я нашла нашу поле, где коровника обычно гуляют. Очень грязно. Ух ты ж, боже мой. Как же мы там играть будем? Не расстраивайтесь, мы все вместе наведем тут порядок. Ю-ху! На их любимом поле. Я здесь. Я тоже тут. Ну и беспорядочек. Да. Это же мое платье. Это оно порвано. Интересно, кто порвал это платье? Да, и самое главное, кто здесь устроил такой беспорядок? Уж точно не я и не я. Ладно, давай-ка прибираться. Ага. О, смотрите, там какая-то девушка сидит. Сейчас попробую телепортироваться. Давай, ты сможешь. И... О, у нее вышло. Интересно, куда она телепортировалась? Так вот же она. Давайте, где вы там застряли? Узнаю, что уж случилось с этой девушкой. Девушка, а что-то тут у вас произошло? Это долгая история. Ой. Короче, давай-ка лучше внизу, там удобнее. Короче, я следила за этим полем, что было там чисто и хорошо. Но мальчики от них были очень-очень злые. Как некоторые девочки. Они забрались. А это пони или куклы? Куклы. Ух ты ж, боже. Да.
все началось. Ну, вы знаете, это было такое чисто. Там было много вещей, с которыми нужно было поиграть. Но откуда ни возьмись... Ребята, заходите. Смотрите, какое там поле крутое. Да я иду. Я тоже иду. Но я самая красивая. Хватит динамиком. Можно? Да, ускорить главное. Мы пришли как-то собираться. Да. Отлично. Я еще устался. Я пока пойду, хорошо? Ну что же, ребята, начнем играться. Давай. Давай-ка дальше. Ну что же, полетели. Точнее, побежали. Ура! Побежали. Блин. Во что же нам поиграть? Давай-ка мы устроим воздушные гонки. А что, давай. Теперь у нас же троих есть крылья. Дай-ка мы полетаем. Вот до этого зеркала. А что? Давай. На старт. Внимание. Марш.
Ура! Я первая! Ура! Я первая! Тышка, что ты там делаешь? Я прилетела первая. Ясно. Тышка полетела. Ага. У себя дома. Мама, мы дома. Хорошо. Идите покушайте, а потом вы можете дома поиграть, а потом спать. Ладно, заходите, двое. Угу. Так, только мы пойдем покушаем. После ужина. Ох, славно, мы покушали. Ага, славно. Правда, картошка была не очень. Ой, Тышка, у тебя же горка есть. Давай-ка мы покатаемся с горки. Давай-ка мы соединим это с моей кровати. Там же шарики. Так. Вставляй. Нам надо вот сюда это ставить. О, Тышка, как вышло. Залетай. Залетайте. Только я первая. Какие там прикольные шарики. Катанс, кроватка у тебя крутая. Спасибо. Радостном продолжении следует.